Добрый день. Я представляю фирму «Элексмо». На рынке мы уже более 6 лет. Более 4 лет занимаемся печатью. Печатаем на интерьерном принтере ролл. Краску заливаем прямо. Качество краски устраивает вполне. Краска быстро сохнет, не воняет, в отличие от других. Цветопередача устраивает вас? Цветопередача устраивает. Что больше всего нравится, что постоянно попадает в тон. А профиля используете штатные? Профиля, да, штатные используем. Отлично. Так. Да. Хочу добавить, что стойкость чернил Triangle очень хорошая. И чернила очень долгое время не выцветают. То есть, как заявлено, 2 года, точно 2 года не держится.